Здравствуйте, мои дорогие зрители! Сегодня мы разберем песню «Ветер перемен» из кинофильма «Мэри Поппинс. До свидания». Кружит земля, как в детстве, карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обид и зла, им нет числа, им нет числа, сквозят из всех щелей сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх. Кружат ветра, кружат ветра сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Прогонит он, когда придет пора, ветра разлук, обид, ветра сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Вот. Хотел эту песню вам выложить накануне дня зимнего солнцестояния, но, к сожалению, немножко задержался. Выкладываю в Рождество по Григорианскому календарю. Хотя, на мой взгляд, эти две даты довольно тесно связаны между собой. Да, кстати, поздравляю всех с Рождеством по Григорианскому календарю. По православному календарю поздравлю чуть позже. Так, давайте приступим к разбору. С чего я здесь начинаю? Вообще песня начинается, песню я опять сыграл в тональности ля минор, и начинается она с нашей субдоминанты с аккорда ДМ7. Вот. Но перед этим, как я уже говорил, да, я делаю такую подводочку, чтобы немножко настроиться как бы на вот эту тональность, на тональность АМ. То есть, что я делаю, так как начинаем мы с субдоминанты, тогда я, значит, играю аккорд нашей тоники, да, АМ, аккорд АМ. Только здесь я беру семерку. И прихожу в нотку ля нашу, да, нашу тонику. И сразу же после этого ДМ7 нашим приемом уже постоянным, да, то есть я играю аккорд ДМ7. Ля, ре, до. И здесь ноточка фа. Кружит земля, как в детстве. Перешли в аккорд АМ9. Карусель. То есть опять еще раз показываю, да, то есть практически переносим, ну, вот эти вот три пальчика мы переносим на одну клавишу влево, а большой палец как был на нотке ля, так у нас и остался. Еще раз. Кружит земля, как в детстве, карусель. И дальше я делаю такой ход. То есть
есть по нотам аккорда, но начиная с нотки ми, ля, нотка си, это наша 9-я ступень, и нотка до. Так. Кружит земля, как в детстве, карусель. И опять аккорд М7, а над землей кружат ветра потерь. То есть опять я сыграл М9, только вот таким вот образом. То есть взял раз, потерь. Понятно, да? То есть в конце я беру в развернутом, в первом обращении этот аккорд. Опять переходим в аккорд М7. Ветра потерь. То есть здесь один раз. Ветра потерь. И тут G7 аккорд. Опять таким приемом известным уже, да, который я уже не раз объяснял. Раз. Разлука обид и зла. То есть перешли из G7, естественно, мы перешли в аккорд C7. Почему естественно? Потому что это тоже тоника и доминанта, но уже, да, для тональности C. Вот об этом, обо всем я, кстати говоря, рассказываю в своем теоретическом курсе про тоники, про доминанты, про субдоминанты, про обозначение этих аккордов, про ступени, про 9-й, про 7-й ступени, про сус-аккорды, дим-аккорды. Показываю, как эти аккорды сыграть от каждой клавиши. Ну, как мажорно-минорные я показываю, как сыграть от каждой клавиши. Вот, а другие аккорды в основном я показываю, как от белых клавиш играются. Вот. Материала там достаточно много в моем теоретическом курсе. Теоретический курс выложен у меня на платформе Boosty. Ссылку я оставлю у себя в описании к этому ролику, а также в первом закрепленном комментарии. Сейчас до конца января будет действовать скидка 50% на этот курс. Поэтому, кто хочет узнать вот общие такие теоретические понятия музыкальные, но там достаточно широко я рассказываю. Хочу сказать, в музыкальной школе вот этому не учат. Я когда-то закончил музыкальную школу, я вам со всей ответственностью заявляю, что этому там нас не учили. Вот. То есть переходите тогда по ссылке в описании и занимайтесь по этому курсу. Там всего 3 урока, ну, общей продолжительностью 2 часа. Так, ну а мы сейчас продолжим наш разбор. Итак, мы остановились, давайте на последних 2 строчках первого куплета. ДМ7. Ветра потерь, разлука обид, ветра потерь, разлука обид. Что-то не попадаю. Ветра потерь, потерь на потерь, G7, да, разлука обид и зла. По нотам аккорда прошелся, и после этого перехожу в сус-аккорд Е. И мне, вот про сус-аккорд я уже говорил, в этом же курсе вы все узнаете. И мне числа. И после сус-аккорда перешли в аккорд Е7. Нет, пардон, просто в аккорд Е. И здесь я делаю вот такой ход. То есть ми, си, соль, ес, и обратно возвращаемся в си. Продолжаем дальше петь. Опять первый куплет. Им нет числа. То есть он ровно такой же. Сквозят из всех щелей. То есть это вторая половина первого куплета. Дальше. Сердца людей, срывая дверь с петель. Опять я также сыграл аккорд АМ9, да? Дальше опять аккорд М7. Круша надежды G7 и внушая страх. Опять С7. Кружат ветра. А вот здесь вот демированный аккорд БМ7. От ветра. Тоже по нотам аккорда я прошелся. Си, ой, ре, си, ля, фа, ля, си, и вернулся сюда. И опять Е, СУС-4. Кружат ветра. А здесь уже, кстати, вот здесь вот Е7 я уже сыграл.
подошли плавно к припеву. Припев мы начинаем играть с аккорда DM7. Сотни лет. Переходим в аккорд G7. Дальше аккорд EM. И день, и ночь вращается. Опять перешли в нашу тонику AM9. Опять DM7. Карусель G7. EM земля. То есть как я сейчас сыграл. То есть сначала сыграл аккорд EM с карусель земля. То есть в басу я взял нотку ля в октаву, а здесь пока еще остался, значит, вот последние две ноты аккорда Е. Ну, можно было бы так сыграть. Вот так, наверное, даже было бы правильнее, да? И перешли в аккорд А. Вот он, да? Затем опять переходим сотни лет. Все ветры, а я пел все в жизни возвращается. То есть из аккорда EM в аккорд AM. Вот, кстати, не помню точно, вот как правильнее петь, ветры или в жизни. Вот в оригинале эту песню давно не слушал. Вот если вы помните, напишите, пожалуйста, ваши комментарии. Мне будет интересно. Дальше опять перешли на круги. DM7 аккорд, на круги. G7 своя. И далее мы переходим во второй куплет, но он такой, как бы половина от первого куплета. Но есть на свете ветер перемен. А здесь я играю его немножко по-другому, да? Опять DM7, но есть на свете ветер, AM9 перемен. То есть я прошелся сверху вниз, потому что ветер перемен, да, что-то такое свежестью какой-то начало, повеяло. А то до этого были ветра потерь, обид, разлук и зла, а здесь ветер перемен, да, появился. Он прилетит, прогнав ветра измен. И так взял опять AM9, AM, вернее, аккорд в первом обращении. И вот так, потому что уж такое немножко сейчас борьба, наверное, какая-то будет, да, тревога. Дальше DM7, развеет он. G7, когда придет пора. Ветра разлук, BM7 демированный. Ветра разлук. Вот уже борьба, видимо, какая-то началась между ветрами. Обид ветра. То есть ЕСУС4 и Е7. Ветра. Да, кстати, аккорды вы все можете найти у меня в телеграм-канале и скачать именно в тональности АМ. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Вот. Из преимуществ это то, что я там выкладываю вот этот ролик, и он там без рекламы. В отличие, там, допустим, от ВКонтакте, где вы будете смотреть, или в YouTube. Ну, в YouTube, наверное, если вы смотрите через VPN. Хотя через VPN, кстати, да, там тоже, скорее всего, будет реклама, да? Так, и дальше поехали. Припев. Начинаем петь. Опять еще раз все то же самое, как и в предыдущий раз, да. Сотни лет. DM7G. Дальше EM, и день, и ночь вращается. AM9. DM7. Карусель. G7. Земля. Вот здесь я басом играю два раза, да, вот эту затактовую ноту. Дальше опять переходим. Сотни лет, все в жизни возвращается. В жизни или все ветры возвращаются. Но мне как-то в жизни, кажется, более такой философский смысл, да, в этой песне появляется, если петь. На круги своя. Так, и вот здесь мы переходим к кульминации. То есть как бы припев, да, но не совсем припев.
Во-первых, вот эта кульминация у нас уже играется в другой тональности, в тональности до мажор. И начинаем мы с аккорда F. Завтра вот таким вот образом я его сыграл, да? Дальше аккорд G. Ветер переменится. И здесь я взял в первом обращении нашу тонику уже вот для этой кульминации аккорд C. То есть мы сначала сыграли F. Завтра ветер переменится. Дальше опять. Завтра прошлому взамен. Опять перешли, то есть остались в аккорде G, но здесь в левой руке в басу опять нотку А в октаву. И здесь теперь GM переходим в аккорд. То есть в отличие от припева у нас еще здесь добавился еще аккорд GM. Красивый очень переход получился. И дальше DM7. Он придет, G7. Он будет EM, АМ9. Добрый, ласковый ветер. G и C. 7 перемен. Опять DM7. Он придет. G, EM, EM. Обратите внимание. Е минор, да? Ми минор. Добрый, ласковый. АМ9 по нотам аккорда. Вот, кстати говоря, аккорд М можно было бы так играть. В припеве везде. Ветер, прям по нотам непосредственно мелодии. Ветер перемен. По нотам аккорда С я прошелся. И дальше опять по нотам же этого аккорда, но сверху вниз. Вот так вот я завершил исполнение этой песни. А что не показал? Не показал бас. Как обычно, я всегда про него забываю. Но давайте сейчас попробую коротенько рассказать, как я его играю. Кружит земля, как в детстве карусель. Начинаем. То есть бас в октаву. Наша тоника, в правой руке аккорд М7, в левой руке нотка Ре. Кружит земля, как в детстве, карусель. И перешли опять. Затактовая нота раз, то есть в октаву раз. Вот таким вот образом. Поехали дальше. А над землей кружат ветра потерь. Опять перешли. А, я, кстати, да, рассказал, да, по каким нотам аккорда я шел. Ветра потерь. Да, точно рассказал. Уже достаточно длительный разбор, забыл, что говорил в самом начале. Ветра потерь, разлук, обид и зла. То есть, манера исполнения баса вообще полностью идентична вообще на протяжении всей песни. Да и другие тоже песни, которые я разбираю, там бас, играю я именно таким образом. Вот мне говорят, что, в общем-то, достаточно однообразно. Это в том числе из-за того, что я бас таким образом играю, однообразным. Вот. Но в учебных целях я считаю, что это более полезно, чем тут сейчас в басу. На самом деле будет гораздо сложнее играть, если мы какие-то другие сейчас здесь бы брали ноты, да, клавиши нажимали, да, другой бы был бы ритм. Вот. Я показываю здесь простой разбор аккомпанемента к этой песне. Так, ну и так, перешли мы в аккорд СУС. Ими нет числа. И опять то же самое. Им нет числа, сквозят из всех щелей. Да, ну вот этот ход тоже выучите. Так, ну и так далее. Я тут уже не вижу смысла еще раз на этом останавливаться так подробно. Мне кажется, достаточно все уже рассказал. И достаточно и подробно. Так,
Ну, в общем-то, все, я думаю, на этом мы давайте будем заканчивать разбор этой песни. Как всегда, я вас прошу подписываться на мой канал, ставить лайки и оставлять свои комментарии. В следующий раз я постараюсь до Нового года успеть разобрать песню «Снежинка» из кинофильма «Чародеи». Помните, да, наверное? «Если снежинка не растает, пока часы 12 бьют». Вот. До того, как часы пробьют 12, я думаю, я разбор этой песни точно выложу. Вот. Поэтому подписывайтесь, еще раз говорю, на мой канал, чтобы не пропустить разбор этой песни. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. До новых встреч. До свидания.